основательница Академии, была пианистка. Каждый из нас на первом курсе проходил посвящение в музей-квартире, и там стоит рояль Бештейн, который помнит руки Елены Фабиановны Гнесиной, Сергея Васильевича Рахманинова, Льва Николаевича Аборина, Геннадия Рождественского. Ну, то есть наш факультет, с него буквально все начиналось. Фортепианный факультет является одним из старейших и крупнейших факультетов Российской академии музыки. В настоящее время на факультете обучается свыше 300 студентов из 27 стран мира. Именно наш факультет неизменно сопровождает жизнь Гнесинского дома с самых первых дней его существования. Первым руководителем отдела фортепиано была сама Елена Фабиановна Гнесина. За долгую, более чем 125-летнюю историю на фортепианном отделении, впоследствии факультете, учились и преподавали талантливейшие музыканты, чьи имена прославили и продолжают прославлять отечественную культуру. Это Мария Гринберг и Мария Юдина, Генрих Нейгаус и Лев Аборин, Яков Флиер, Геннадий Рождественский, Евгений Светланов, Арно Бабаджанян, Игорь Никонович, Теодор Гутман, Александр Йохелес, Вера Носина, Сергей Сенков, Владимир Троп, Владимир Овчинников и многие-многие другие. Я думаю, что самый важный аспект обучения – это тесная работа преподавателя с учеником. В первую очередь это буквально передача знаний из рук в руки. Так сложилась традиция в нашей академии. Например, Нейгаус, Гордон преподавали сами, а потом их ученики. Между учеником и преподавателем образуется связь. Мы душой болеем за наших студентов, которые представляют наш факультет на конкурсах. Ну и куда же без гордости. Наши студенты невероятные молодцы. В первую очередь стоит упомянуть, что участие в конкурсах – это очень важная часть в жизни пианиста. Опыт, который там приобретаешь, наверное, не сравнится ни с чем. Во-первых, можно познакомиться и подружиться с людьми, наладить какие-то связи, которые могут пригодиться в будущем. Наши студенты регулярно участвуют во всероссийском музыкальном конкурсе, который известен своим строгим отбором. И гнесинцы этот отбор успешно прошли. Кроме того, Всероссийский музыкальный конкурс ценен тем, что во многом содействует дальнейшему профессиональному продвижению. Для музыканта это крайне важно. Да, мы практикуем выступления с нашими учениками, а также привлекаем их к организационной деятельности. Например, в марте и апреле мы сделали совместный творческий проект с Московским государственным институтом музыки имени Шнитке. Мы, преподаватели, вместе с нашими студентами исполнили ряд фортепианных концертов Сергея Рахманинова в преддверии 150-летия великого русского композитора. На мой взгляд, подобный союз студентов и преподавателей – это прекрасная практика, потому что прежде всего мы делаем одно и то же дело – исполняем музыку. Очень здорово, что есть такая возможность выступать именно с оркестром. Это совершенно другой, совершенно колоссальный уровень подготовки, но это определенно стоит всех приложенных усилий. Также очень здорово, что у Академии есть договоренности с различными площадками, и у нас есть возможность выступать в самых разных залах на разной сцене. Должны быть не только исполнителями, но и педагогами. И поэтому их задача и их мечта быть не только исполнителями, но и учить также студентов. И поэтому многие исполнители-студенты становятся у нас нашими педагогами. И вот это очень важная особенность нашего образования. Несомненно, самое сложное и что сильно отличает обучение в академии, это предметы полифонии, гармонии и сольфеджио. Но владение этими тремя столпами развивает способность анализировать и слышать
слышат разветвленную многослойную фактуру музыки. Мы предлагаем студентам очень обширную образовательную программу с разнообразным набором музыкально-теоретических, социально-гуманитарных и, конечно же, специальных дисциплин. Одно из новшеств этого года заключается в том, что в государственный экзамен выпускника включены сразу 3 дисциплины. Это специальный инструмент, концертмейстерское мастерство и камерный ансамбль. То есть основные области будущей деятельности пианиста. Наш факультет был и остается носителем великих традиций знаменитой во всем мире русской фортепианной школы. Добро пожаловать на фортепианный факультет Российской академии музыки имени Гнесиных.